Все, бро, последний. Вы что здесь творите нахрен? Свои, бро, проект новый запускаем. Какой нахрен проект? Я сейчас Алексею позвоню. Посмотри сначала. Угличи, жилой курорт, старт продаж. Какие нахрен Угличи? Туда, куда все свалят, громко кричат Угличи, Угличи. Алло. Алексей, тут два типа на Суперметалле клеют постеры с какими-то угличами. Ты только не заводись, пусть клеит этот наш новый проект «Жилой курорт Углич». Тебе еще в отпуск туда ехать. Да, алло. Жик, у нас все готово. Да, Сила, Ветра на воде, курорт и набережную строим, ждем заявки. Вообще думаю себе яхту взять. Да, я уже купил, это эффект Угличи, чувак, красавчик.